Отлично. А теперь внимание. Теперь внимание. Вы прекрасно умеете ходить вот вместе, парами. А давайте станем вот так вот полукружочком, чтобы вот это окошко фотокамеры вас всех увидело. Ну-ка, и это. Скорее. Отлично. Ну что, друзья, это костер. Пока что еще не костер, да, но скоро мы его зажжем. Для того, чтобы он зажегся, мы попросим его это сделать песенкой, которую вы подготовили. Хорошо? Готовы? Я говорю 3-4. 3-4. Какого оно цвета? Ну-ка скажи. Ну-ка подскажи. Ярко-зеленое, как в траве кузнечик, яркое, словно человечек, голубое, синее, самое красивое. Вот какое! 13-я команда вам покажут сейчас член Олимпийского комитета, где вы присаживаетесь. А уже 12-я. Окошко камеры. Вот, одно и второе. Маши. Правильно. Тебя сегодня в интернете увидят твои родители. Давай, передай им привет. Вот так, молодцы. Отлично. Ничего не говорю, только говорю 3-4. Не о песенку. Ну, правильно, нужно поздороваться много раз. А песенку 3-4. Ой, какие два! У вас сколько фиксиков? 20 фиксиков приглашаются на Костровую поляну. И 11-я команда уже почти здесь. Проходите. Отлично. Еще. Вон, смотрите, сюда смотрим. Привет родителям передали. Стоим, передали. Вот, молодцы. Все, кто стоит в первом ряду, внимание, первый ряд. Присели. Оп. Молодцы. А теперь всех видно. Ага. Молодцы. Всем добрый вечер. И поем 3-4. Дружба крепкая не сломается, не расклеится от дождей и вьюг. Друг нигде не просит, лишнего не спросит. Вот что значит настоящий верный друг. Это правда, это настоящий друг, и вы наши настоящие друзья. Ну-ка, настоящие друзья, смотрите, вам показывают, где вы присаживаетесь. А 10-я. Вот они. Бегом, дорогие. Даже на одной ножке. Аккуратненько. Молодец. Вот одно окошко, и вот второе. Ага. Первый ряд, присели. Раз. Присели. Первый, еще. Присаживайся, чтобы всех видели. Вот, всех видно. Отлично. Ну что, родителям передаем привет? Да! Привет, мамы, папы! Отлично. Кот, да. Ну что, Космокот, поем? 3-4. Я выбираю жизнь, я выбираю каштан. Я выбираю жизнь, я выбираю каштан. Отлично. Мы поддерживаем ваш выбор. Проходите, пожалуйста. Проходите. А 9-я не стоит на месте. Они уже вот здесь. Отлично. Окошко одно, окошко второе. Посмотрели всех, кто стоит впереди. Присели. Присядь. Диджей ФМ. А теперь все вместе вот свое название, да? Ну-ка, поставили ручку. Как вы говорите? Диджей. Вот так
вот, видите, как классно. Родителям привет передали. Мы здесь, все хорошо, молодцы. И поем. 3, 4. Едем, едем в соседнее село на дискотеку. Едем, едем на дискотеку со своей фанатекой. На дискотеку сразу захотели. Хорошо, пустим их на дискотеку. А сначала на Костровую. Вперед! Вперед! 8-я! Телевизор, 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 телевизор. Ага. Ой, что-то вас как-то больше. Вот уже вот все больше, вас много. Вон окошки, что же вы так повернулись? Немножко вот сюда, вот сюда, вот сюда. Разворачивайтесь, разворачивайтесь. Разворачивайтесь, ага. Все, молодцы, первый ряд присели. Раз, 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 раз. У нас традиция, традиция. Вот в окошко присядь, присядь. Вот, в окошко смотрим и передаем привет родителям. Здорово. А теперь поем для них и для всех песню. 3, 4. Улыбайся, улыбайся, невесомости поверь и отдайся. Улыбайся, улыбайся, улыбайся. Улыбайся, особенно на Костровой, особенно сегодня. Мы открылись. Вперед, дорогие. Вперед, вперед. И 7-я команда. Как все команды, вот там вот сегодня в интернете появится видео, и так ждет каждая мама, что ты помашешь ей ручкой. Иди сюда, тебя не видно, иди, мама хочет тебя увидеть. Иди скорее, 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 скорее. Иди сюда, иди, красивая такая. Ну-ка, привет родителям, привет. Отлично. Привет вам большой и песня для вас. 3, 4. У мамы дома на кухне так хорошо. Мы почти говорили с ней о чем-то неважном. Папа пришел. О, мама, я здесь знала, я молчу. Но я говорила, но встать я хочу. О, мама, если б ты знала, как тут классно. Проходите, проходите, проходите. И 6-я. Да, правильно. Солнечный дом. А ну посмотрите, где у нас окошки фотоаппарата и фотокамеры. И сделайте так, вы уже взрослые, сделайте так, чтобы каждого увидела мама и папа сегодня в интернете. Первый ряд, присели. Есть? Внимание, внимание, ладошку вперед. Привет родителям. Ну-ка. Ой, ой, ой. Еще раз. Вот так вот. Вам привет. И для вас песня. Поехали. 3, 4. Вот так. Тихо, тихо, тихо. Начинаем. Вспышка Справа, вспышка слева, вспышка в воздух и полетела. Полетела вспышка 6-го. Полетела, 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 полетела. Вам покажут, где присесть. Вспыхивайте и зажигайте. 5-я. Джентльмены. Джентльмены впереди присаживаются. Джентльмены впереди присаживаются. Ага. Так, давайте посмотрим. Загляните, пожалуйста. Вот представьте себе, что вы сидите дома, включили компьютер, набрали Дол-Каштан, видео. Где же там моя дочь и мой сын? Ну-ка, мама, привет! Мама, привет! Отлично. Ну что, и поем для мамы и пап. 3, 4. Белые обои, черная посуда, нас каштане много. Кто и откуда задвигаем шторы. Котелек, плюшки сыну, объясните вам, вожатый, почему я на нем так сдвинут. Да
объясним почему. Да потому что тут просто классно. Заходите, дорогие, заходите. Заходите, спасибо. 4-я команда. Ага. Дальше посмотри внимательно, вот сюда, посмотри внимательно. Кто дома будет смотреть видео? Кто? Бабушка. Бабушка и дедушка, да? Они должны тебя хорошо увидеть, и всех остальных, и мама, да. Когда ты в первом ряду, о, видишь, мам, привет. Ты в первом ряду присядь, девчонки присели. Так, показались все должны увидеть. Передаем привет. 3-4. И поем вместе. И... А может быть, забудем все и сбежим? У нас одна любовь и одна только жизнь. А может быть, забудем все и сбежим навсегда. И куда? Имя любимое мое, твое имена, имя любимое мое, имя любимая, любовь моя, твое имена, имя любимое мое, твое любимое, именно мое, именно мое, именно мое. Именно твое, браво, аплодисменты. Мы встречаем вас. Вот, смотрите сюда, да, 4-й, видите? Вперед. Дом Звездный представляет первый, команда номер 3. Вперед. На костер с гитарой. Ну, конечно. Конечно, наконец-то. Так, внимание. Гитара по центру. Хорошо, первый ряд присели. Там не видно. Присядьте. Вот. Давайте. Всех видно? Правую ручку вперед. Правую ручку вперед. И громко. Привет! Здорово. Мама, папа, ну они уже повзрослее, они уже взрослые у нас, да. Вот видите, даже с гитарой на костер. И поют они тоже под гитару, правильно? Поехали. Баррикады, друзья, шум, гам, воины света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, жаростно сарай, бьются до рассвета. Света, воины добра, охраняют лето, бьются до утра. Воины добра, воины света, жаростно сарай, бьются до рассвета. Воины добра, воины света бьются до утра. Но на самом деле, что нам биться? Нам биться только для того, чтобы новое утро было таким же классным, как и предыдущее. Прошу, дорогие, спасибо за гитару на костре. Вторая команда «Звездный». Привет. Да, качайте. Вот. Это привет вам, мамы, папы. Вот они какие классные. Фото на память. Первый ряд присели, второй ряд присели. Быстренько. Оп. Смотрим, чтобы вас видно было. Ты, тебя не видно, поднимись. Вот. И поем. 3, 4. Нет. Вам нужно стоя петь. Тогда все, мы сфотографировали. Тогда встаем, поем стоя. Поехали. Мой братан тигр, 24/7 тигр, знает всегда свою цель, тигр, каждый день только на верь, тигр, мой братан тигр, забирает всегда свою роль, тигр, знает о нем и своем, тигр, твоя игра и он тигр. Спасибо! Отлично! Ну, дорогие взрослые, проходите, у вас VIP-места. VIP. Звездный первый! Я вам хочу открыть большой секрет. Малышей, конечно, родители всегда ждут посмотреть, ищут каждую фотографию. Но наш сайт говорит о
том, что больше всего родители хотят увидеть взрослых детей. Ну-ка, покажитесь, пожалуйста, им. Передайте привет мамам, папам своим. Отлично. Ну что, и звездный первый звездный 3, 4. Мы знали друг друга, до этого лета мы болтались по свету, в земле и воде. И совершенно случайно мы взяли билеты на соседнее кресло на большой высоте. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло. И мое сердце остановилось, мое сердце замерло. Спасибо! Здорово, друзья мои. Ну что, мы собираемся здесь для того, чтобы вспыхнули огоньки. Огоньки, искры, точнее, поднялись в небо. Искры дружбы, искры любви, искры позитива, радости, смеха. И эта традиция настолько многолетняя и настолько важная для каждого, что все те, кто вырастают в лагере Каштан и приезжают сюда вожатыми, всегда ждут, когда же будет костер. А сегодня погода нам позволяет открыть вторую смену именно костром. Ну что, друзья? Костер зажигается только если поем. Вы спели прекрасно, а теперь все вместе. Только что-нибудь новенькое. Покажите мне, скажите, что это? Голова? А по-словенски? Вспомните. Глава, молодцы. А это Ромена, а это колена, а это ступидла, а это пальцы точно так же. Ну что ж, поем. Ще цей клас позиваємо на веселу слов'янську гру! Громче! Малыши, вас не слышно! Еще быстрее! Что-то первый отряд сочкует. Здорово, здорово. Положите руки друг другу на плечи. Знаете почему? Потому что только что вот с этого дерева мне просигналила птица. Такая интересная птичка. Она только поет интересно. Одинаково. Есть такая птица, которая поет только два звука. Это какая? Кто сказал кукушка? Молодцы. Ну-ка скажите, ку-ку. Получилось. Положите руки друг другу на плечи. Положите руки друг другу на плечи. Повторите за вожатыми. Отлично. А теперь вправо и влево, раскачиваясь, поем вместе. Тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, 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 тра-ля-ля-ля-ля-ля. Руки на коленки. 3 нотки, поднимаясь по лесенке вверх. Вот так. Ля-ля-ля. Теперь внимание. Сейчас поем первый куплет, где кукушка будет куковать всего 1 раз. Вот так. Я одной рукой показываю, а вы 2.
О-ля-ля, дириди, о-ля-ля, ку-ку, о-ля-ля, дириди, о-ля-ля, ку-ку, о-ля-ля, дириди, о-ля-ля, ку-ку, о-ля-ля, дириди, Отлично! Отлично! А теперь тишина. Давайте послушаем, что она сказала. Петь второй куплет? Пятый? А в пятом куплете сколько раз она будет куковать? 5? А в 10-м? Тогда 5-й. Положили руки друг другу на плечи. И тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля-ля, тра-ля-ля-ля-ля-ля, по коленкам. Ля-ля-ля. 5-й. О-ля-ля, дириди, о-ля-ля, ку-ку, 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 о-ля-ля, дириди, о-ля-ля, ку-ку, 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 о-ля-ля, дириди, о-ля-ля, ку-ку, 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 о-ля-ля, дириди. Отлично. Что вы сказали, Геннадий Сергеевич? 100-й куплет? 100-й куплет будем петь у вас на спортивной площадке, хорошо? Завтра. Кто придет, Геннадий Сергеевич, спеть 100-й куплет кукушки? Отлично, отлично, отлично. Положили руки на коленки. И поем дальше. Пай-рам-пам-пам, пай-рам-пам-пам, ай гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам, пай-рам-пам-пам, пай-рам-пам-пам, ай гули-гули-гули-гули, рам-пам. Ручки вверх. Ой-е, ой-е, ай гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам, ой-е, ой-е, ай гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам. Здорово, а теперь найдите соседа справа, положите ему руки на колени. Справа? У вас это слева. У вас это справа соседа, а вам на... Поприветствуйте его. Пай-рам-пам-пам. А теперь соседа слева. Слева. Но не так. Нет, соседа слева. Ай, гули-гули-гули, соседу слева делай. Поехали справа. Пай-рам-пам-пам, пай-рам-пам. Слева. Ай, гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам. Пай-рам-пам-пам, пай-рам-пам-пам. Ай, гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам. Ой-е, ой-е. Ай, гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам. Ой-е, ой-е. Ай, гули-гули-гули-гули, рам-пам-пам. Аплодисменты, умнички. Ай, молодцы. Слушайте, у меня такое впечатление. Сейчас я загляну, они закрывают. Там Рено едет. Да не закрывай же. Я все увидела. Это говорит о том, что нам пора волшебными словами, волшебными цифрами зажечь костер. Открывайте. Да. Открываем. Открываем, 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 открываем. А теперь внимание. Закрыли глаза. Нет, рано. Рано это говорить. Закрыли глазки. Быстро, быстро. Все. Молодец, Максим, закрой глаза. Леня, закрой глаза. Вот, молодец. Загадали желание. Загадали желание. И как только вы увидите первый огонек, первую искорку, подуйте вот так на эту искорку, и желание обязательно сбудется. Точно загадали? Тогда внимание. Тогда внимание. Геннадий Сергеевич. Давайте, давайте. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Гарри, ясно, чтобы не погасло. Гарри, ясно, чтобы не погасло. Гарри, ясно, чтобы не погасло.
я прошу поднять вот так вот ручку, команду номер 13. 13. Поднимитесь на своих местах, пожалуйста. 13. Поднимитесь на своих местах, команда номер 12. Номер 11. Отлично. А где 10? Вот так, внимание. Сейчас подайте друг другу руки. Возьмитесь за руки. Возьмитесь за руки. Уже вроде вечер, а она еще летает. Что это летает, вожатые? Муха? Отлично. Ну тогда муха вместе с вожатыми. Отмахиваемся от нее. Отмахиваемся от мухи. Еще отмахиваемся от нее. А теперь в ладошки. На правой ноге попрыгали. На левой. Со всеми я общаюсь и, конечно, дружу. На двух. Есть одна звезда, с которой я не жужжу. И вокруг себя отмахиваемся от мухи. Мне покой не дает, на нервах не играет, даже песни поет. Понять Правой ручкой. мотивов мне никак не дано. И Поймать левой. и выгнать это горе одно. Теперь двумя. Ребята, помогите эту муху поймать. А теперь приготовились и помогаем вожатым ее поймать. Простил бы даже комара, хотя за что прощать. Давайте будем Вот он, комарик. ручками хватать. Муха справа, Муха справа. муха справа. И еще раз справа. Муха слева. Ручки улетела. Муха справа. Сверху. Сзади, Сзади. муха слева. Улетела. Танцуем. Танцуем. Повторяйте за вожатыми. Муха, как вы видите, Молодцы. Взялись за руки. если бы Спасибо, музыка. стала меня. Вы мне скажите, пожалуйста, вот по большому секрету, вы когда идете в столовую, вы руки моете? Да. А когда шли на костер, руки мыли? Забыли? Тогда идем по кругу и моем руки. Поехали по кругу. Идем по кругу. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, танец славата. Руки мыли? Мыли. Мыли, ответьте, мыли. А плечики? Забыли, положили руки друг другу на плечи. Идем по кругу и моем плечи. Поехали. Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, танец славата. Остановились, руки мыли? Плечики? Макушки? Кто мыл? Забыл. Положил руку друг другу на макушку. Вот соседу. Поехали! Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, танец славата. Остановились, руки мыли? Плечики? Макушки? Локоточки? Да что ж такое, вожатые дорогие? Сделайте что-нибудь. Под локоточки взяли друг друга. Пошли! Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, танец славата. Руки мыли? Плечики? Макушки? Локоточки? Поясочки? Ну, давайте мы это сделаем. На поясочке руки друг к другу. И дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, танец славата. Руки мыли? Плечики? Макушки? Локоточки? Поясочки? А ушки? Так, друзья мои, что-то не то, по-моему. За ушки друг друга взяли. Ха-ха. Идем.
Дружно танцуем мы, тра-та-та, тра-та-та. Танец веселый наш, танец лавата. Руки мыли? Плечики? Макушки? Локоточки? Поясочки? Ха-ха. Все помыли? Ушки помыли? Помыли. Ну тогда молодцы, молодцы, молодцы. Просто здорово. Поставьте руки на пояс. Подпрыгните налево и 2 раза, а правую просто выведите 2 раза вперед. Вперед, вперед. А теперь наоборот, левую ногу вперед 2 раза. Раз, два. Прыжок. Вперед на 2, назад и опять вперед. Раз, два, 3. Получилось. Ну-ка еще раз. Правая, правая, левая, левая, вперед, назад. Раз, два, 3. Слушайте, все получается. Но для того, чтобы это получилось еще лучше, нужно именно этим танцем доскакать до дискотеки. Но это получится только если это сделает первым, я знаю кто, если возле вот этих 2 сосен, первый отряд, вы меня видите, первый, вот этих 2 сосен, вы встанете колоночкой один за одним, а впереди стоит ваш вожатый. Ну-ка в колонку один за одним первый отряд. Так, молодцы. Отлично. А здесь у нас какой-то отряд вот это? 13-й. А ну посмотрите глазами, где ваша вожатая. Вот, отлично. За вожатой в колоночку 13-й отряд. Паровозик. Паровозик. Так, 13-й, паровозик. Есть 13-й. Так, где ваш? Ну-ка, найдите ваш отряд. Вожатые, найдите, пожалуйста, своих ребят. Встаньте возле них. Идет к вам Александра Юрьевна. 13 паровозиков. 13 паровозиков. Есть. И под эту музыку на дискотеку Ленка и Енька. Приготовились? Я скажу, когда мы начинаем. Приготовились. Правая ножка. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Раз, два, 3. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Раз, два, 3. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Раз, два, 3. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Раз, два, 3. Раз, два, 3, 4. Вперед, назад. Раз, два, 3. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Отлично. Здорово, здорово. С началом вас, дорогие. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Раз, два, 3. Правая, правая, левая, левая. Вперед, назад. Раз, два, 3. Интересненько.